Здравствуйте, друзья! С вами канал «Пластмассовый енот». Канал о ТПА и не только. Сегодня мы в Сергиевом Посаде в гостях у компании Bergmold, нашего давнего подписчика, друга и немножко конкурента. Денис нам покажет их производство, чем богато, чем занимаются, какие станки, как работают. Здравствуйте! Спасибо, что приехали. Мы огромные фанаты канала «Пластмассовый енот». Счастливы до слез, с удовольствием все покажем. Поэтому, пожалуйста, пойдемте. Но прежде чем мы зайдем, не забудьте подписаться на наш канал, пока не поздно. Вот наш цех. Общая площадь цеха 1800 квадратных метров. Здесь именно только производственная площадка. А сколько машин? Всего у нас 18 станков от 100 до 1500 тонн. Сейчас уходим в сторону более тяжелых станков. Ранее у нас было 20 станков, но было маленьких станков побольше. Я имею в виду маленьких, это от 100 до 350 тонн. На сегодняшний момент у нас уже, соответственно, от 100 до 350 тонн их всего 8. И 10 станков у нас уже идет от 160 до 1500 тонн. А это чем продиктовано? Больше заказов на большие формы? Вы знаете, у нас ситуация складывается в рынке так, как видите, у нас потолки высокие, кранбалки мощные. Но чтобы эффективно использовать цех и пространство, скажем, в объеме. Просто потому что можем? Потому что можем, да, и как бы конкуренции по большим станкам ее меньше. А станки в основном китайские, да, и вот Тайвань. Вы знаете, мы начинали с Тайваня, да, мы даже в свое время про эти станки Фучаншин, в простонародье все мы их продавали, мы представляли эту компанию. И, в принципе, как бы шаг за шагом из этого и родилось свое производство. Мы начинали с Тайваня, потом попробовали тоже FCS, но китайские станки, это уже был Ningbo. А сейчас у нас борщ Китай, потому что Тайвань нам сказал аривидерчи, ну это связано со всеми известными событиями. Пришлось вот уходить на 100% в Китай. А гидравлические или есть электрика, гибриды? У нас был гибридный станок, датировка у него была за счет сервопривода. Мы его продали. Он достаточно скоростной по впрыску, у нас таких целей сейчас задач нет. Вот. Но у нас все станки гидравлические, но с сервоприводом на помпу. Как бы экономим электроэнергию, потому что по ряду позиций у нас циклы очень длинные и ощутимая, конечно, экономия. Считали? Получается. Какая экономия? Мы, грубо говоря, мы проводили в свое время эксперимент с 350-тонным станком. Ага. У нас было изделие с циклом 250 секунд, из которых порядка 100 это было только время охлаждения. Ну плюс съем, вот это все, да. И вешали мы счетчик, он у нас кушал 2,5 киловатта в час. Ну, грубо говоря, чайник. Ну, это станок был уже серво. Вот это сервостанок плюс нагрева, да. Ну, то есть не сравнивали его с не сервостанками? Ну, смотрите, у нас есть наш старичок и ветеран Хайтьян. Он 560 тонн, он без сервопривода. У него помпа, насколько я помню, киловатта 32 мотор. И, конечно, когда мы его включаем, у нас прям просадка по цеху. А просадка именно в деньгах, когда мы начинаем за электричество платить, она прям ощутима. А расскажи, вот этот цех, вы недавно в него переехали, да? Да, мы переехали в этот цех буквально 3 года назад. В феврале было ровно 3 года. Ну, то есть у вас уже были все эти машины, уже было производство, и вы перевезли сюда? Да, само по себе производство у нас, сам старт, если брать как вот, именно как компании, как истории, да, это 2010 год. В 2010 году у нас приехали первые станки. 3 года назад мы сменили площадку, переехали сюда, сделали здесь ремонт. Можно чуть подробнее, да, потому что наш канал смотрит довольно много стартаперов или людей, которые планируют там из торговли или еще из чего-то перейти в свое производство. Вот, а вы как раз, получается, недавно переезжали и как будто бы у вас такой рестарт был. Планировка цеха, расстановка, коммуникации, вот это вот все как происходило. Почему станок именно здесь стоит? Почему именно на таком расстоянии? Почему именно этот? Смотрите, в принципе, ребята мы уже достаточно опытные, поэтому при переезде мы долго искали площадку куда. Очень долго. И у нас же самая главная проблема, это какая? Это проблема того, что нет мощности достаточно. То есть у нас должно сложиться 3 фактора.
Достаточные площади, достаточные мощности, достаточная высота потолка. А кранбалку уже сами ставили. Кранбалку мы уже ставили сами, да. И вот пока все мы это нашли здание, которое можно привести к этим параметрам, долго достаточно времени мы искали, наверное, года 2 мы потратили на поиски, нашли. Но прежде чем даже делать ремонт и принять решение, что мы едем, у нас был план помещения. Расстановки станков, вот это все. Да? По расстановке станков мы делали следующим образом. Мы же old school. Мы вырезали в габаритах схему цеха. Вырезали каждый станок на миллиметровке. Ага. И начались бессонные ночи, как их поставить так. Тетрис. Как пойдет логистика. Потому что можно делать в программе, там двигать дольше. И собрать людей около плана, там участвовал генеральный директор, я, начальник производства, механик. То есть около плана проще двигать. Типа, а давайте вот так, а давайте вот так. А кроме самого места, которое занимает именно станок, еще что важно учесть при планировке? Естественно, надо учесть, что был удобный подвоз сырья. Было удобно вывести продукт. Надо оставить центральный проход, если возможность такая есть, для общей логистики. Без этого никак. То есть это очень важно. Самое главное, люди иногда забывают, если охлаждение у нас центральное, например, по большим станкам, по малым станкам, да, мы там видим, есть холодильники, чиллеры, то учесть место для чиллера, для загрузчика. Это же надо куда-то все поставить. Потому что очень часто бывает, что люди выставят, на картинке все красиво, цех ставит, а места нет. И проехать уже нельзя. А места требуется много, если вот внимание обратить, да, вот даже Европалет обычно, это 1,20 м на 80 м. Его надо поставить. Литники занимают место, готовые изделия, готовая сырье. продукция, сырье. Человек где-то сесть должен. Вы обязательно должны обеспечить еще и пожарные нормы прохода. А вот вентиляция какая-то есть особая? У нас особой вентиляции здесь нет, у нас есть местная вытяжка. То есть у нас стоят 4 вентилятора достаточно мощных, которые вытягивают верхнюю шапку воздуха, и, соответственно, есть приток. Он естественный. Получается, из коммуникации, ну, электричество, понятно, охлаждение центральное, если требуется, что воздух еще, да? Воздух обязательно. Это централизованно подходит у вас, да? У нас централизованная система охлаждения. У нас в этом же помещении стоит 2 компрессора. Почему 2? Потому что цех работает 24/7. Соответственно, нам надо иметь возможность, в случае чего, профилактика, поломка, должен быть резерв, быстро переключились и запустились дальше. Так, а получается, по сырью централизованную систему подачи сырья вы делать не стали, да? У вас много видов разных или много цветов? У нас очень много видов разных. У нас нет привязки сырья и пресс-формы к одному станку. А получается, система охлаждения тоже у вас такая оригинальная, да? Что большие станки питаются централизованные, а маленькие, у каждого маленького стоит свой чиллер, да? У нас система охлаждения так сложилась исторически, да. В цехе отопления нет. У нас отопление есть в офисной части, в бытовой части. И, соответственно, когда мы переехали только сюда, мы прокинули ветку по одной стороне, по центральному охлаждению. И есть закладная под вторую сторону. Но первая зима нам показала, что у нас за счет холодильников, чиллеров, которые в цех выбрасывают тепло, нам этого тепла как раз в самый раз сколько нужно, чтобы зимой температуру поддерживать комфортную. Ну, про центральную систему охлаждения мы снимем отдельный ролик. Там мы уже туда сказать, успели заглянуть, да, там есть что посмотреть и есть о чем рассказать. Вот. А еще из коммуникации, я смотрю, тут есть склад пресс-форм, да, это тоже занимает место. Ну, это не совсем склад пресс-форм, это у нас инструментальный участок, то есть каждая форма время от времени требует обслуживания, и обслуживание основное мы проводим здесь. Ну, плюс ремонт какой-то, те же самые термостаты, все, там и у нас и уголок киповца, то есть все мы это делаем вот в этом отведенном зоне, так скажем. Тут же у нас и запасные фланцы. Правда, ЗИП у нас не здесь, склад запасных частей у нас на 2-м этаже, там все подписано, ну, как бы он вдали от глаз, вещи там есть интересные, блестящие, да, поэтому мы его
держим отдельно. А получается, форма у вас есть части своих форм, а большая часть это формы, которые вам дают. Да, основной все-таки наш бизнес, и бизнес, из которого мы выросли, это так называемое контрактное литье. И на давальческих формах, и иногда даже на давальческом сырье мы изготавливаем продукцию для наших российских сейчас компаний, но до этого и не только российских. Кстати, вот о том, как построен бизнес контрактного литья на давальческих формах, у нас тоже будет отдельный ролик, то вы можете его посмотреть на нашем канале. Возможно, он еще не вышел, но обязательно выйдет. Участок отдельный, участок хранения форм, он у нас чуть-чуть подальше. У нас же суть бизнеса в том, ну, особенность нашего. Нам очень хочется, чтобы все формы были в порядке и на стеллажах. Но у нас же формы до 11 тонн, поэтому никакой стеллаж здесь не придумаешь. Поэтому у нас все, что свыше 2 тонн, оно хранится на полу, напольное хранение. Все, что меньше 2 тонн, хранится на стеллажах. А вот кранбалки у вас это какой там наш? Кранбалка у нас это 10 тонн, 3 тонны и 10 тонн. Ну, то есть, в принципе, любую форму хотя бы по половинкам поднять можно. Мы вешали максимальный вес формы, мы вешали на 1500 станок, у нас была 14 тонн, вешали по половинкам, да, то есть нет вопросов. Давай еще про периферию расскажи, пожалуйста. Вот у вас, смотрю, по крайней мере, на этих машинах везде стоит сушилка, да, и загрузчики, да, везде стоят. И где-то роботы есть, где-то роботов нет. Вот это по какому-то тоже закону эмпирическому или не эмпирическому, где-то роботов ставите, где-то не ставите, как это определяете? Хороший вопрос, да. У нас же, смотрите как, у нас же получается, мы же начинали с контрактного литья, но и продолжаем. Поэтому машина должна быть универсальная и иметь универсальный набор оборудования, который подойдет для максимального количества задач. Соответственно, к станку обязательно нужен сушильный бункер, обязательно загрузчик, лучше трехфазный, чтобы щетки не поменять и проблем никаких не было. Обязательно термостат и желательно робот. Но робот уже, смотрите, по ситуации, надо, не надо. То есть у нас все крупные станки, за исключением нашего пожилого Хайтьяна, все с роботами. На средних малых станках тоже где-то роботы есть, где-то роботы нет. Роботы докупали, то есть под задачи. Ну вот я хотел спросить, получается, если форма у вас давальческие, соответственно, есть какая-то ротация постоянная. Роботы, у них же обычно надо захваты какие-то делать, да, под каждую форму. Это вы сами делаете или вместе с формами дают какую-то оснастку для роботов? Захваты мы делаем сами. Знаете, у нас был в свое время такой бизнес. Мы делали сигаретные шкафы, и у нас остался алюминиевый профиль. И мы как тогда увидели этот алюминиевый профиль, у нас сразу говорят, зачем нам, мы же можем все захваты делать сами. Мы теперь этот профиль покупаем, пилим как нужно, присосочки, резиночки у нас все свои, все, изделие положили, придумали куда цеплять, попробовали, цепляет, поехали. А почему некоторые машины без роботов? Не было необходимости их в свое время ставить, но так они остались без роботов. Но у нас же есть ряд изделий, он достаточно большой, который просто падает. Поэтому у нас уже то, что требуется с роботом, мы уже вешаем туда. Все, что без робота, уже вешается на вот эти станки. И, соответственно, машины универсальные, да, то есть, когда потребность какую-то форму поставить возникает, она не идет в какую-то конкретную машину, она идет просто в ту, которая свободная, по тоннажу подходит. Да? Ну, грубо говоря, у нас даже ситуации бывают какие, что требуется изделие повесить, для него нужен робот, но выпуск горит. И ждать заказчик уже не может, ему надо срочно. Но идем навстречу, вешаем на машину без робота и идем в полуавтоматический режим. На что делать? Ну вот так. А получается, если машины универсальные, то узлы впрыска тоже получается у всех универсальные шнеки. Абсолютно материальные цилиндры. универсальные. Закупались они все со шнеком. Ну, обычно идет градация на 3 типа А, Б, С. Все покупались Б, все покупались бронированные на всякий случай, а вдруг чего. Вот опять же, шнеки универсальные, не под какой-то материал там, да? Универсальные абсолютно, да, из-за этого иногда бывают вопросы, требуется тонкая подборка там для работы на том же самом поликарбонате, потому что там лучше чуть-чуть другой. И шнеки под поликарбонат не берете, просто Нет. настраиваете. У нас не так много, да, изделий из поликарбоната, и в принципе все режимы уже подобраны, мы справляемся.
Ясно. Роботы тоже китайские все, да, у вас? Роботы есть тайванские, есть китайские, да. Если к станкам мы относимся, все-таки стараемся покупать парк одних и тех же, то роботы, вот что досталось, то досталось. А роботы, которые с машинами вместе шли, они интегрированы в панель управления термопласт автомата? Или с отдельной панелью? Пульт отдельный всегда. У нас есть ряд там станков FCS, где интегрированно идет нагрев для формы. Но мы редко его используем. Ну, то есть машины тоже все разных производителей, соответственно, там индустрия 4.0, обвязка в сеть, всего этого не заморачивались, да? Нет, у нас как бы были куча у нас идей, предложений, давайте мы вас все свяжем машины в одну сеть, вы будете видеть из любой точки мира, что у вас происходит. Ну, вопрос в том, что мы сами на этом производстве выросли, мы его вырастили, и мне что-то рассказывать, что у меня происходит со станком, я и так все знаю, что с ним происходит. То есть, возможно, да, если их будет 200 штук, и мне надо их контролировать, ну, наверное, да. А так у нас, по большому счету, есть ежедневное сменное задание. Оно рассчитано на сутки. Бригада пришла, она его видит, что им выпустить нужно, на каких станках, там, из какого сырья, с каким красителем. И точно так же они в конце суток отчитываются, что они выпустили, какие проблемы. Ну, вы же олдскульный, ты сам говоришь. Ну да, когда человек по сменному заданию ставит подпись, особенно олдскульный, это ему гораздо сложнее сделать, он еще 100 раз проверит, чем, как мне говорят, он нажмет кнопку в компьютере и он подписал. И, соответственно, у нас есть своя программа в Excel, она сделана, мы туда данные вносим, и в любой момент времени я могу вам сказать, что, допустим, на 17-м станке делалось 3 года назад, такой-то датой, такое-то время. Так, а вот поделись опытом, ты же, получается, и сам продавал термопласт автоматы, да, и давно пользуешься. Вот тайваньские машины, да, они обычно дороже китайских. Да. Вот есть какие-то отличия в долговечности, может быть, в эксплуатации, в точности, в чем-то еще? Ну, смотрите, то есть сказать, что какое-то сильное отличие есть, ну, прямо такого критичного нет. Ну, тем более, что там, скажем, если сейчас взять борщ и тайванец, у них разница 10 лет, и Китай, он вырос уже за это время, конечно, очень сильно. Если ранее мы брали, да, потому что мы брали FCS из Тайваня, из Китая. Вот Тайвань открыл спецификацию, смотрит, допустим, масло, 150-тонный станок, 208 литров. Ну, все четко. Купил бочку, залил, да, все есть. А китайский к нам пришел тот же FCS, на завод в Нинбо. Мы бочку купили, залили, уровня нет. Еще просит. Еще пришлось залить литров 80. Мы на FCS, что случилось? А, ну тут бак, тут так вот, нормально. То есть тогда для них это норма была. Сейчас, конечно, такого уже нет. Ну, то есть современные китайцы от тайваньцев в плане эксплуатации там особо не отличаются. Я думаю, что нет. А машины обслуживаете, ремонтируете? Ну, понятно, если машина на гарантии, то ремонтирует ее, наверное, поставщик, а те, которым вот уже там по 10-15 лет. Ну, сами. Мы это все делаем сами. Соответственно, какие запчасти мы знаем. Если какие-то сложные вопросы, есть кому всегда позвонить. По запчастям, если что-то шнековые пары, сами возим из Китая. А из планового обслуживания что делаете? Масло меняете? Как положено. Все прям по графику. Как бы масло написано было раньше раз в год. Мы сейчас сделали как? Мы заливаем масло, у нас сейчас Лукойл. К нам приезжает лаборатория, мы у них покупаем это масло, поэтому у них такая услуга, она бесплатная. Проверили масло, ок, не ок. Но в среднем получается раз в 1,5-2 года. Ну а ежедневная смазка, естественно, но еженедельная прокачка всех точек смазки, естественно, но ежемесячный осмотр всех трубочек, все, что где-то погнулось, не перегнулось, вырвалось, тоже делается. А по-другому как? По уровню. По уровню мы проверяем где-то раз в год. Понял. А регулировку измерения равномерности натяжения колонн, параллельности плит вот, по КРМу. Вот вы же переезжали, получается, после переезда. Это мы делали, да. И у нас же есть, так как мы FTS продавали, мы понимаем эту технологию, и мы делали раньше измерительными приборами ручными. Стрелочные, поставили, выставили, сделали. Сейчас вот Алексей Владимирович нашел, говорит, не хочу этими стрелками заморачиваться. Задатчики. Хочу по тензодатчикам, чтобы мне делали. Ну, ребята приезжают, делают. Но мы это делаем, знаете как? У нас есть ряд форм, они достаточно плоские изделия, и по ним сразу видно, где-то, если что-то не то.
Облойчик По облою, по пошел, недоливу. да, Да, да. да, я понимаю. У нас как раз за последние 2 года тоже эта услуга по, скажем так, натяжке колонн мы ее называем, да, там более правильно, там регулировка равномерности натяжки колонн тоже стала пользоваться как бы гораздо большим спросом. Но мне кажется, для культуры производства это важно. Ну, Чтобы не ремонтировать по-другому КРМ. иногда какие-то изделия даже сделать получится. У нас есть, допустим, кашпо, и у него есть вставка. Вставка достаточно тонкой стеночкой. Если перекос плит будет или натяжка разная, то каблой пойдет. И разностенность пойдет. Потому что конус большой, он заходит далеко, смотришь, ага, перекос пошел, толщина ушла. Колонну треснуть может, порвать. Абсолютно точно. Случалось такое? Конечно, вот сейчас. Прямо сейчас. Буквально Онлайн. онлайн. Рвется колонна. Рвется колонна Где? вот на 19 На этом. станке. Но она у нас есть. Одна, правда. То есть вы ждали как раз, когда что она Нам должна бы очень порваться? хорошо было, чтобы у нас их было бы 2, чтобы по диагонали поменять. Мгм. А по ломкам вообще что наиболее часто ломается? Машины все-таки возрастные уже? У FCS, у больших станков от 350 тонн, у них есть одна болезнь. Летят подшипники с муфты передачи от гидромотора к шнеку. Там есть упорный подшипник, он получается достаточно сильно нагружен. И вот на 1500-тысячнике, на 350-ках это такая прям больная тема. Ну, То это есть именно, раз в 2-3 именно года? касается одного бренда, да? Это не Да. машина. Раз в 2-3 года мы их меняем. Там получается он чуть-чуть подклинивает, талон роликовые, ролики вываливаются, разбивают еще шариковый подшипник. И вот мы два в сборе сразу. Общее время, день разобрать, ждали запчасть и день собрать. Это все, что ломается регулярно. Ну, регулярного такого, что прям вот так вот на постоянной основе, такого нет. Что-то бывает по электронике. Ну, твердотельные релюхи горят. Но это не у всех горят. То есть они просто в ZPE взяли, поменяли. Ну, самое, наверное, обычное это термостаты, сам ТЭН. Мгм. Но это прям у нас любимая тема. От воды или перегорают? Перегорает, я думаю, просто Скисает. какой-то возраст, может где-то что-то зависает. Но мы видим, что он в ошибку ушел. Все. Тены у нас есть, мы их покупаем, прикатили, колбу вытащили, новый вставили. Поехали. А у вас вот ремонтом, ППРами, обслуживанием занимаются одни и те же люди? Или это Одни и те же люди. У нас сама по себе компания маленькая. и налаживают, и ремонтируют? Не. налаживают Вот другие? именно наладкой занимаются наладчики, обслуживанием и ремонтом занимаются механики. Формы перебирают эти же механики? Или по Есть инструменталке инс- есть другие люди? Есть 2 инструментальщика у нас. Да. Мгм. Они за форму. Они за формы, соответственно, это временная профилактика, это профилактика, скажем, если это ремонт какой-то, где-то предупредительный ремонт, где-то какой-то, ну, мелкий ремонт мы сами делаем, какая-то минимальная полировка, там сборка, разборка, чистка, замена толкателей, там какие-то ползуны подклинили, это все сами здесь. Понятно. А технолог есть? Вы же Есть. говорите, у вас форм много, там материалы Форм какие-то хитрые много, приходят. материалы хитрые, технолог есть. Наладчики у нас тоже ребята молодцы, классные, все отлично. Какой материал у вас самый хитрый, самый такой сложный? Ну вот у нас из новых материалов сейчас полиэфиромид. Остальные все, что связано там АБС, полипропиленные, полиэтиленные, полиамиды, ну они вот на потоке у нас идут. Ну как, наука говорит, что вообще под каждый материал есть свой шнек правильный, да, который будет работать на этом материале. Практика говорит, что универсальные шнеки работают вот на любых Можно. материалах, даже вот на таких. Можно. Но тут вопрос же какой. Если я бы делал какое-то изделие, допустим, из поликарбоната, и мне нужно было бы выйти в определенный цикл, гнать определенную партию, это было бы без перерыва, иметь определенную там, не знаю, прозрачность или количество пузырей там в этом изделии, если оно с толстой стенкой, ну, наверное, мы бы уже, да, и подбирали бы и шнек, и все, и пробовали бы там. Когда идет основная масса изделий с разного сырья с понимаемыми требованиями, не завышенными, но мы работаем. То есть вопрос специализации. Если Да. вы льете только ПЭТ, то понятно, что вы будете брать не Нет, шнек, если а ПЭТ, целую машину под ПЭТ. ПЭТ это вообще отдельная тема. Скажем, отдельная тема даже это все, что связано с старой упаковкой. Лить тонкостенку или лить пробочки, это вообще отдельная тема. Это свои станки, свои производители форм, Своя свои армия. тонкости, все, что связано с ПЭТ, отдельная тема. То есть, а все, что универсальное, это достаточно... Ну мы, да, мы же работаем в основном, у нас какие-то корпусные изделия, да.
Вот эти все вещи мы делаем спокойно. Вообще есть какая-то специализация по изделиям или вот настолько все разнородное, что могут принести там, из любой сферы любую геометрию изделия Любую. и совершенно рандомно происходит? Абсолютно, вот как повезет. То есть, ну, абсолютно разные и по функционалу, и по назначению, и по материалу. Там уже мы просто смотрим, мы готовы, не готовы, объем заказа. Ну, когда если экономика складывается или интерес есть, то есть у нас есть ряд проектов, просто интерес. А вот сможем, а не сможем, а вот смогли, да, вот здорово. А свои изделия у вас тоже слышал, да? Есть какие-то свои формы или своя продукция? С 22 года, да, мы зашли в свою продукцию, так получилось, как бы помогли, подтолкнули нас к этому, и у нас мы начали кашпо, и как-то пошла вот эта вся садовая тематика, вроде кашпо, садовая мебель, и вот так дык-дык-дык, и потихонечку мы свой парк форм наращиваем. На волне импортозамещения, да? Ну, как бы скажем, на волне, да, импортозамещения после того, как все наши иностранные друзья, не друзья, уходили из России, полки пустые, ну вот пришлось. А материал откуда? А материал, если все, что касаемо полипропилена, соответственно, это наши любимые Сибур. Все, что касаемо АБСов и каких-то специнженерных пластиков, это только импорт. Полиамиды российские, наполнение российское, все, что связано с компаундами какими-то. У нас есть друзья, партнеры, которые нам давно уже это делают, они знают наши требования. Если у меня есть какая-то задача, мне проще к ним приехать, кофейку попить, обсудить, что нам нужно, получить образцы сырья, сделать отлив и отдать уже заказчику. Если он говорит ок, утверждаем рецептуру и поехали. Получается, вы там в какой-то пропорции совмещаете и свои изделия, да, и вот давальческие. Ну, у нас же идет план производства. Мы план производства обычно планируем раньше, конечно, на квартал. Интереснее, что все-таки, если там есть выбор, то свои более маржинальные или Все, там что связано с давальческие? торговлей, оно более маржинальное. Поэтому свои маржинальнее всегда. Но надо взвешивать риски, особенно в нашем бизнесе, да? Ты сделал форму, а тебе сказали, ой, вы знаете, а добавьте здесь ручку. Но денег качал, а форму можно выкинуть. И надо добавить ручку. То есть риски надо взвешивать очень четко. В литье под заказ, конечно, все проще. К заказчику пришли, сказали, добавь ручку. Он, ой, а ты уж, ну, на, иди, добавляй. А можешь так эмпирически в 3 словах, да, если вот опять же люди задумываются о том, что надо что-то произвести. Пусть даже еще нет задачи свое производство, есть задача что-то произвести. Какой порог, когда уже пора покупать форму и перестать мучиться с 3D-принтерами и прочими штучными технологиями? А когда уже порог, что пора не просто форму покупать, а пора ее забирать у вас и ставить на свою машину и лить самому? Хороший вопрос. 3D-принтеры. Есть изделия, если физмех нужен, 3D-принтеры сразу уходят в сторону. Там только либо литье в силикон, Ну, да. ну и то под вопросом. Силикон, такое. еще алюминий где-то между ними Алюминиевые есть. формы, сейчас то, что в России алюминиевые формы делают, скажем, на таком есть энтузиасты, отличные ребята, можно по адекватной цене сделать. Если делать на заводе, ценник будет. Ну, для человека, который вот еще не разбирается в технологиях, да, какой-то количественный простой показатель можешь назвать? От изделия к изделию разные. У нас есть даже формы, мы делаем 500 штук в год изделий. Форма весит 9 тонн, стоит как космический корабль, но ее пришлось сделать по одной простой причине, что без этой пластмасски, а у нее физмех там достаточно серьезный нужен, не продать всю систему. Я понимаю, о чем ты И говоришь. 500 систем в год это очень отлично. Ну, это экономика позволяет. Но обычно все-таки стартаперы это не те люди, которые такое делают. Обычно это какая-то там, ну, какая-то корпусина бывает, да, Ну, приходит. корпуснина, да, ее проще, конечно, на алюминиевой форме. Если физмеха нет, ну и печатайте на принтере. Если, конечно, у вас уже 10 тысяч штук в год нужно, но посчитайте экономику, что вам будет выгоднее. От 10 тысяч штук имеет смысл начинать. Ну, хотя бы думать, да, над этим. А когда уже пора забирать форму? Когда у вас есть опыт, вы понимаете, как это делается, вы понимаете, что у вас есть загрузка на 5 своих станков, хотя бы на 5, 5. на круглые сутки, но посчитайте. То есть с 5 Да, станков начинать. Меньше смысла нет. Меньше смысла нет, я знаю опыт, когда, да, у ребят действительно пришлось купить. Надо делать пластмасску, объем маленький, ну, относительно. И как бы подрядчики иногда подводят, а ты без этой пластмасски не можешь продать свой продукт более дорогой. Ну и, Ребята. например, вот ты новичок, у тебя есть пластмасска, форму где заказывать? В Китае, в России? В России. У продавцов форм.
в опытные компании, чтобы они потом вам несли гарантийные обязательства. Или лучше заказывать у того, кто потом будет лить на этой форме? Это самый идеальный вариант. Вот сам, если вы совсем ничего не понимаете, вообще ничего не понимаете. Вот у меня есть задача выпускать таких пластмассок, там, 10 тысяч штук такого-то цвета из такого-то пластика, или даже скажите мне из какого пластика, все. Вот вам контракт, вот эта штука стоит, меня цена устраивает, занимайтесь. И форма, соответственно, остается... Форма остается у этого литейщика, он льет, он изготавливает вам и форму. Все. Обслуживает он же. Обслуживает. И вот у вас вопрос просто снят. То есть денег, допустим, за обслуживание, если есть постоянный заказ, вы не берете, да, за то, что форму Мы не обслужить, берем денег ни за перебрать, обслуживание, отремонтировать немножко. ни за хранение форм. То есть у нас как есть, если заказы идут на регулярной основе, мы даже за хранение форм денег не берем. Вот смотрю, у вас есть дробилка, только она маленькая. А, вот это? Для таких машин, да. Да разве это дробилка? Пойдемте покажу дробилку. Пойдемте. Вот там дробилка. Вот это и есть наш участок дробления, который работает на постоянной основе. Смотрите, то есть здесь изделие само по себе попадает в шредер низкоскоростной, и, соответственно, получается вот такая гранула. Фракция. Ну, это даже и не гранула, флеки. Вот они. Они достаточно крупные. И потом их в дробилку. А потом уже, да, вот эти ошметки уже уходят в дробилку. Вот в эту крупную. В дробилке уже идет ячейка 8. И выходит уже вот такая фракция. Потом еще можно в гранулятор. Можно в гранулятор, да, но мы обычно это не используем. Мы добавляем уже определенный процент в первичное сырье и перерабатываем. И последняя стадия, соответственно, у нас по подготовке дробленого сырья — это металлосепаратор. После того, как все подробили, засыпаем металлосепаратор, и сюда попадает уже проверенное сырье без металла, а в отдельный поддончик отбрасывается подозрительное. Все. То есть это все металл? Ну, есть подозрение, да. Но тут же тоже как бывает. Какие-то маленькие сколы ножей. И все это в снэк попасть не должно. Поэтому все это отдельно, все уже идет потом куда-нибудь в мусор, на продажу там для уже более серьезных переработчиков вторичного сырья, у которых мойки есть, все это, то есть это все к ним. А это все идет уже проверенное обратно в цех. И сколько процентов добавляете вторички? А все зависит от того, позволяет ли изделие, да. Так у нас, грубо говоря, можем до 50% вводить вообще спокойно. Для несложных изделий. Ну, для каких-то неответственных, да. И если по физмеху там каких-то требований серьезных нет. Про участок дробления, в принципе, мы рассказали. Что еще вам показать? Склад. Склад. Пойдемте посмотрим наш склад. Склад у нас, ну не скажу, что большой, но и не маленький. 7000 квадратных метров. В принципе, напольное хранение, высота потолков у нас 6 метров. Да, у нас на складе есть как бы и руководитель склада, и все. Но самый главный начальник — это вот он. Его зовут Николай. В принципе, точно так же, как и начальника склада. Это был пластмассовый енот в гостях у Бергмолда. Большое спасибо, Денис. Было очень интересно, познавательно и, надеюсь, не только нам, но и зрителям этого канала. Очень надеюсь, что это видео кому-нибудь принесет пользу. Огромное спасибо вам, что приехали. Очень рад. Большое спасибо. Друзья, помните, профессионалами не рождаются. Профессионалами становятся. До новых встреч. Пока-пока.